Привіт, хлопчики та дівчатка! Це програма Бажайте! От ви дуже любите грати в конструктор. А чи знаєте ви про його історію? Пізніше я про неї розповім, а поки що запитаю до шкільнят, що вони знають. Що таке конструктор? «Е Він зроблений з, з нього можна зробити самоліти, якісь машини, чоловічка. потому да. что это для всех детей, и это для мальчиков, для девочек. Есть полицейские для мальчиков, а вот для девочек можно даже построить ферму тоже. Или домик можно построить, или поляну. Из него и можно что-то построить. Например, Корабль, черепа, дом, черепаху, зебру, кран. Еще можно построить. Экскаватор. Можно построить, вот, например, вот такой жираф. можно, вертолет, пожарную машину, еще дом. Это? это такой это, конструктор, из которого труп, можно труп, сделать труп, все что угодно и даже что захочешь. Я да. дома. Машинки, машины, трупные. дома, вертолеты, краны подъемные. И, и есть полицейских. Есть такие детали, что из кранах подъемных. Еще человечек. А Я думаю, столько там уже по Даже. Я тоже пришел в маму, чтобы она мне купила. Я собирала разные там животные. Дома хорошие. И зачем мне такой конструктор нужен? Ну, чтобы чтобы очень много строить и. Ну, а я же что... своим мамам еще рассказывать деткам, что мы из этого конструктора делать. У меня дома три конструктора. А зачем конструктор нужен вообще? Чтобы, например, было весело, интересно. Чтобы детям не было плохо и они хорошо строили, учились. Чтобы не было скучно. Конструктор этот деток чему-нибудь учит? Ну, да. Да, это детей учит строить хорошо, чтобы потом э, показать на что ты способен строить что А потом по-настоящему построить что ты строил Це була думка дочки Ніа а тепер наукова версія Ще 100 років тому ніхто навіть подумати не міг, що набір однакових деталей, пофарбованих різні кольори, так сподобається дітям. Щоправда, перший конструктор складався не з пластмасових кубіків, а з балок, гайок, гайкових ключів та іншого знаряддя інженерів. Потім з'явився конструктор з дерева, причому посприяв його появі підліток, який допомагав татусеві Тесляру. Саме йому спало на думку створювати з обрізків дерева якісь будови. І лише потім з'явились пластикові кубики, схожі на сучасний конструктор. Раніше конструктор просто складався із схожих одна на одну деталей. Тепер же діти можуть збирати з конструктора пожежні станції чи міліцейські установи або навіть ферми. Сучасний конструктор створюється на фабриках, його на спеціальних апаратах виплавляють з пластику. До речі, Фігурки людей, що продаються разом із конструктором, також виробляються на заводі. Щоправда, процедура трішки складніша. Раніше у цих чоловічків не було париків, і вони носили шляпи. На сьогодні цих пластикових людей вироблено настільки багато, що ними можна було б наповнити більше сотні плавальних басейнів. Конструктор це улюблена іграшка не тільки дітей, але й дорослих. З нього навіть фігури відомих людей у повний ріст збирають. Ми дізналися нову цікавинку, а тепер! Музький! Ты сюда попал, малыш. Тут был мой дом, а ты вы сломали его. Прости, я не знал. Не знал. А почему ты был там в доме один? Все уехали, а меня оставили. Не горю. Построим завтра новый дом. Вот и будешь в нем жить. Да. Мне. Тебе. А пока полезай в кабину. Батор еще не остыл. До утра поспать можешь. Как день за днем мы строим дом Мы с удовольствием на стройку вас возьмем И хоть там вывеска висит, что посторонним ход закрыт но, но дело в том, что он для нас открыт Как раз мы строим дом Растет этаж за этажом, мы строим дом Вода и газ, и телефон, все будет в нем Нас уважают очень те, кто проживает в тесноте Ведь но дело в том, что мы сейчас для них как раз построим дом Да мы своим трудом мы строим дом, но новоселье не зовите, не, не придем. Не потому, что не хотим, а потому, что мы спешим. Ведь дело в том, что, что в этот, этот час начнем пустын. как раз мы новый дом. Скажите, пожалуйста, где все эти машины? Машины? Поехали новые дома строить. Пожалуйста, передайте всем машинам за мой дом большое-пребольшое -большое спасибо. Ладно, передам. Вот только дорогу укатаю и передам. Только подрастешь, наш чур не трогать. Договорились? А. чик -чирик. а нам и здесь хорошо, только бы дождя не было.